полный всяческих чудес. И у каждого свои детишки, и у Белочки дочка-девочка, и у мышки свои детишки, и у стрекозки есть детёски, да и у лягушки тоже погремушки, и у любой рыбки свои мальки-улыбки. Вот так. Только на холме в избушке у бабушки и дедушки деток нет. Печалятся они. Вот как не выдержал дед, пошел в сарай, взял бревнышко, стал его тесать. Тесал, тесал, отвлекался, вдруг бах, ой. Один глаз появился, другой глаз появился. Потом бревно улыбнулось, потянулось и вышел мальчишка, детишка. Настоящий, только что деревянный. Тут стали они целовать его, обнимать, его назвали Терешечка. Вон он какая ягодка. Здоровый стал детинушка, стал помогать отцу-матери. Капусту порубит, дров принесет. Капусту станут рубить, его сверху вместо гнета да поставят. Деревянный, шо ж. Станет мать тесто месить. Так она шо ж, возьмет его, да по тесту и покатает. Круглый, удобно, и ему радость. Вот сидят они как-то, блины едят. Тут Терешечка смотрит, ой, удочка отцовская. Так он ее хватит и говорит, я тоже рыбу хочу ловить. Мать в слезы, а отец говорит, а шо ж, большой, пусть привыкает. И отправил его на реку. Плывет Терешечка по реке, удочку забрасывает. Смотрит вокруг лес. Садится солнце за зеленой горой. Плыви, Терешечка, домой. Это маменька волнуется. Зевают рыбки, птички вверх не летят. И мама с папой спать хотят. Будь осторожен, сыночек. Так и плавает Терешечка, пока мать его кликать не начнет. Рыбу у него возьмет, покормит и обратно домой уйдет. Будь осторожней, сыночек. Вот как-то плывет он, вдруг видит, темно стало. Плывет лодка, а по берегу тень какая-то. Тень все ближе, ближе. Прямо вокруг Терешечки. Прямо к нему крадется. Садится солнце за зеленой корой. Ведьма! Плыви, Терешечка, ко мне родной. Ишь, покаблучивай. И мама ждет. Какая мама, думает Терешечка. И уплыл. Голос не тот. А ведьма побежала к кузнецу. Тут неподалеку, в лесу, жил кузнец, тоже бездетный. Очень талантливый мужчина. Самородок, что называется. Ведьма ему говорит. Ты мужчина славный, на все руки исправный. Скуй-ка мне горло металлическое, чтобы пение выходило сопрано лирическое. А кузнецу что? У него все наготове. И молотки, и сверла. Пожалуйте, бабуля, скую вам замечательное горло. И давай ей ковать горло. Ковал, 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 ковал. Два молотка извел, наконец сковал. Пожалуйте, говорит, готово ваше горло. Наденьте на себя, бабуль, примерьте. Как раз в пору горло пришлось ведьме. И побежала она на берег. И запела. А Терешечка плывет себе. Плыви домой, мой сыночек. Слышит. Ночь не любит одиночек. Голос матушки. Поплыл Терешечка прямо на голос.
а ведьма его «Хвать!» и потащила. Страшно в лесу. Бьется Терешечка, упирается. На деревьях совы кричат. Притащила ведьма Терешечку к себе в избу. А там у нее в горшках варево волшебное кипит. Зелень разная из пауков до таракана. Посадила она Терешечку на стол. И давай его посыпать травами разными. Неприятно Терешечке? А что он? Деревянный же. Сидит, умом раскидывает, как ему. Тут-то ведьма его в печь давай совать. А он хитрый, уперся, не лезет. Что такое? Говорит ведьма. Как же я туда полезу, говорит Терешечка. Вы что, мадам? Что такое? Так я тебе сейчас покажу, как. Ну покажи, говорит Терешечка. И в печь ее. Раз. Припер дверь кочергой и бежать. Выбегает Терешечка в лес. Куда бежать, дороги не видно. И ведьма из печи. Раз. Вылезает и за ним. Огромная стала. Горячая вся, злобой так и пышет. Терешечка от нее бежит. Видит, дерево высоченное растет на поляне. Он на него. Огляделся по сторонам. В какую сторону бежать? Поглядел немножко направо, налево, на запад, на восток. Видит, вон он, дом его на холме, где мать с отцом. Тут дерево затряслось. Ведьма подбежала и давай его зубами грызла, терзать. Грызла. Так дерево-то тоже деревянное. Не дается ведьме. Сломала два зуба. Тут вспомнила. Побегу-ка к кузнецу. Пусть перекует мне зубы. И поползла к кузнецу. А Терешечка в это время думает. Слезу-ка я пока с дерева. Пока она бегает. Вдруг успею убежать. Но не успею. Снова вернулась ведьма. Вместо зубов пила. Трещит дерево, скрипит. Ну, думает Терешечка, конец. Вдруг, ой, гуси. Да-да-да-да-да-да-да. Мы ребята озорные, мы ребята удалые. Всех на ярмарку зовем, мы танцуем и поем. Налево лавки с товаром, глянешь направо веселье даром, танцы и угощения тоже. Ну-ка, да-да-да, поспешай, прохожий. Да-да-да. Как раз вовремя, так бы и свалился Терешечка. Дерево повалилось. Терешечка с него прямо кувырком. И на спину гусю. И понес его гусенок по воздуху. А дерево злую ведьму придавило. Ой. А дома уже Терешечку родители ждут с блинами да пирогами. Вот так-то хорошо все у них и кончилось. А как еще могло кончиться? Это ж русская сказка.